Вы, вы абсолютно правильно поднимаете этот вопрос потому что ну <сих> Куда пока хоть что-то можно сделать, нужно Иван сделать. Сергеевич, ваше мнение по поводу того что в этой ситуации Город может сделать. Потому мы, что мы как можем городу основания основания, а, Нет, нет, нет ну правильно вы говорите, правильно. надо обратиться к собственникам. Если они решили уже, чтобы все равно им дороже платить за землю, чем продать это здание, у них нет ресурсов на его восстановление, на развитие. То есть пусть они передадут город. Ну, ну хорошо, даже если они какую-то компенсацию выставят в городе, чтобы вы сейчас понимали, рост бюджета на сотни миллионов. Мы выживали просто. Денег море, на каждой сессии делятся десятки миллионов. Такого никогда не было. Если мы делили миллион-два, вы помните, и не знали, куда их разделить, то сейчас просто коммунальным предприятиям дотацию, то, пожалуйста, 30 миллионов. Но при этом давайте и тарифы поднимем пять раз.